Все, я переделала. Мамечка, на. Что-то было не А вот это вот глотка дьявола с стороны Бразилии. Вот то, что мы смотрели раньше, такая типа воронки. Здесь вот эта воронка падает вниз и уже течет рекой. Вот течет рекой. И тут еще добавляется та вот эта ветвь реки Парана, которая обрывается вот с этой стороны. Здесь они сливаются и пошли дальше. Тут много лодочек плавают под водопадами, но мы не рискуем. Воды и так достаточно, мы и так мокрые. Но мощь, конечно. Гера, я тебя снимаю на видео. Гера у нас очень серьезный работает. Пожелаем ему успехов. Llamador para la C. Saliendo a ver, В казино даже не заходить, только прийти, отметить. Это мы в лифте поднимаемся наверх. Они возят почти бесплатно.